So guys, talk to me. Say something. На русском, на английском. Привет, yeah. Поздравляю всех, поздравляю Джона, да. Анжелику, ваших друзей, товарищей, вашу семью с наступившим 2015 годом. Желаю счастья, здоровья, успехов, побольше оптимизма в наступившем году и в дальнейшем жизни. I wish you all the best in the year which has already come, which has already arrived, and may your lives be great, wonderful. May you be got rid of any disasters, any bad things happening in life. Because yeah, this is life, this is true life. This is that life that people are expecting, that people are waiting here in the States, everywhere. Because these notions, these values are universal. Happiness, family, friends, you know, and bits of joy that we can have. No, it's a movie. So you can talk, it's a movie. Можно говорить на русском? Это кино. Да, это кино. Столько много людей. Это не война, это не война. Это не за ним. За вами стоят. Нормально. С Новым годом! Поздравляем вас! Спасибо! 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 О, спокойно. Это наше кино. Да. Кино ночью. 1 января. Это наше кино. Скажи ты.
Привет, с Новым годом. С Новым годом. День мой. Сейчас. Зима у нас как? Очень любая зима. Светлана, и Катя, и Наталья, и Володя, и Алекс, и Виктор. Привет, привет. Ой, осторожно, снимая съемки в России могут закончиться переломом. Это здание, ты знаешь, это Сбербанк. Сбербанк там, да. Большое, большое здание, они тебя любят. Да, поэтому, когда деньги заканчиваются, ветер ходит туда. Да, просто здорово. Я живу рядом. Пешком, пешком. Одна звезда только светится, больше нет. Вот только один, одна. А может это НЛО зависло. Я один раз вот так, тоже вот такая звездочка висела, я утром проснулся, встала, а я взял пинокль, а там оказалось три огня. Ага. Потом диск превратился, потом болванку. Ага. И долго висела на том месте. Прогулка закончила, да? Хорошо. Да, пошел. О, тепло здесь. Тепло. Ой, тепло. Мы так хорошо прогулялись. У меня как лохматость какая-то. Гуляли со всех сторон. О, видишь там. А, из-за мороза? Да. Это лучше. О, кто там? Катя. О, дитя. Красота, да? Видишь, ты женщина? Крыл, ты крыл декольте. Красивая, да? Да, согласна? Конечно. О, еще туман, чувствуешь, как будто да. Вы смотрите на тебя, на тебя. Как ты разбираешься красиво, можешь еще командить. Такая женщина. Анжелики, ты нам покажешь? Я на следующий день тут спрашиваю. Как ты был? Маскировал. Там? Вот. Красота. Разрез. С той стороны там смотришь. А он здесь только снимает. Только снимает. Еще мой здесь, мой дом. Это Виктор. Запомнил тоже. Просто создание. Да. Наталья. Да? Наталья. А ты что, слышишь, что ли? Как я? Я не Виктор. Видишь, ребенок, ты еще что-то волнует, да? Наши стулы. Уже. Лиза. А я выполнение когда была. Да. На лопатках. Такая. Ну, ты меня спасёшь. Ну, да, да. Слушай, я могу растянуть ремень. Да я потом самолёте посадил у меня. Это очень просто. Я вот вам таких буду доверять. Слышите, Алику? Сзади то же самое. Просто у меня. Я как Алик, начинаю становиться таким. Я делала. Так, тут все такие. Слушай, а что на полу нам ехали завод? Сапосы, праздники. О, а что? Кухня. Все, мы ходим. Мы ходим. У меня тоже. Ну-ка, дай мне 50 лет. 18-летний сюрприз.
Алик, пойдем. Я говорю, пошли. Выше сладости надали. А там одна. Там же везде. Ну, а решила, пошли. Соня мне кратко сказала, Алик придет, я говорю. Я говорю, а где Мишель? А что было? Нет, он что, ушел? Да, он ушел. Я думал, он оделся, ушел. Я думаю, что одета ушел. А тогда такая лучше. Еще чего-нибудь? Да нет, короче, все такие. Давай, ребята, говорите со мной. Наш кино. Hi, John. Кто ты? Меня зовут Михаил, или Миша, просто можно. Вот, мы сегодня все вместе провели замечательный день, отдыхали. Вот, получается, сначала у нас был шопинг. Да-да. Потом мы посидели в нашем любимом кафе, которое называется «В дрова». Всем туда рекомендую идти. Вот. Мне все очень нравится. И кто там? Это у нас Александр, это мой брат-близнец. Ага, your brother, да, мой брат. А я на английском должен говорить? Нужно, что вы хотите, на русском, на английском. Сейчас мы идем в парк Динамо. Мы близнецы, да, вот. О, I'm seeing double. Это 3D-эффект. Ну и Александр, конечно. Он уже говорил. А, он уже говорил. Я уже говорил. Он актер. Да, мы пойдем. Блин, я завидую сейчас Джону, что я камеру не взял свою. Ну, мы и дальше. Мы пойдем вместе. Ага. Так, дальше. Дальше до Паклина. Да. Да. The night is beautiful. The place is brilliant. Да. We like walking, enjoying our time together. Ага. These are holidays. This is what we've been looking forward to. В ладонь желание загадай. Смотри с надеждой в ночную синь, не крепко ладонь сжимай. И все, о чем мечталось, спроси, загадывай и желай. И Новый год, что вот-вот настанет, исполнит мечту твою. Приходит год молодой, а старый уходит прочь. Дано свершиться мечте любой, такая уж эта ночь. Затихнет все и замрет вокруг в преддверии новых дней. И обернется снежинка вдруг жар птицы в руке твоей. И Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. Пока часы 12 минут. Пока часы 12 минут.
Строки рождены, уставшие рукой, эти рифмы приходят сами собой ночами темными. Твое дыхание дает мне ритм, музыка цепляет сердце, пока город спит. Новые песни, старые темы, звукоизоляция не решит проблемы. Соседи за стеной отбивают свой собственный бит. Они не любят музыку, пока город спит. Только ты, только я, видны друг другу с любой точки зрения, глазами сонными, наблюдая, как кто-то молчит. Превращаемся в музыку, пока город спит. Каждый миг рождает новые ноты, добавляя голосам низкие частоты. Шепотом, шепотом, что потом, что потом. Думать не будем, пока ни о чем. Пока город спит, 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 пока город спит. Мне бы очень хотелось увидеть рассвет в небесах, глазах тех, кого нет. Я знаю, что тобой мой голос не будет забыт. Ты будешь его слышать, пока город спит. Новое время, замкнутый круг. Кто-то среди ночи проснется вдруг от того, что старое сердце учащенно стучит, зная, что есть музыка, пока город спит. Только я, только ты, вместе, но на разных полюсах. Мечты словами тонными, наполняя пространство орбит. Превращаемся в музыку, пока город спит. Каждый миг пропитан болью системы. В свете дня и ночи вновь перемены. Шепотом, шепотом, что потом, что потом. Думать не будем, пока ни о чем. Пока город спит, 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 пока город спит. Пока город снова в декабрьском небе летит звезда, юный и глупый месяц выгибает дугою бровь. Снова косматые старцы спешат туда, где этой зимней ночью появилась на свет любовь. В этот день вот уже больше 2000 лет собирает любимых рождественский свет. Только ты, моя радость, за 10 морей, где и снега-то нет. Рождество — это время надежд и любви. Торжество намело, говорят, будет снежным январь. Приезжай к нам на Рождество. Мерзнут елки в загончике на углу,
спят, словно птицы в клетке. Все никак их не разберут. Я позвонил, чтоб сказать тебе, что люблю. Но что тут скажешь? За 3000 верст, да за 7 минут наш пацан все такой же орел и герой. В полугодии тройки одна на одной, а по пению 5 он еще и поет. Ну в кого он такой? Рождество — это время надежд и любви, торжество намело. Говорят, будет снежным январь, приезжай к нам на Рождество. Слепит уставшие окна мои метель, кружится снежный ворох. Так и нас закружила жизнь, смотрит холодным врагом на меня постель, словно смеется стерва. Хоть вообще в нее не ложись, без тебя все не так, все пустое, все зря. Будто держат меня на земле якоря. Привези мне весну посреди Рождества, посреди декабря. Рождество — это время надежд и любви, торжество. Ничего, говорят, будет снежным январь, приезжай к нам на Рождество. Когда-нибудь, может, брошу все и пойду себе, просто так пойду по бескрайнему полю вольному, про себя один тихо помолюсь. А любовь, она там, где плывут облака, где рождается свет и от света строка, где рождается музыка. А любовь, она там, где всегда и сейчас, все зависит от Бога и немного от нас. Все зависит от Бога и немного от нас. Не бывает так, чтобы жить без любви. Ты окликни меня, ты меня позови. Бесконечна дорога, но вчера и сейчас. Все зависит от Бога и немного от нас. А любовь, она там, где плывут облака, где рождается свет и от света строка, где рождается музыка. А любовь, она там, где всегда и сейчас, все зависит от Бога и немного от нас. Все зависит от Бога и немного от нас. От нас. Белым саваном лёд, туманами путь. Разве что-то забыть, разве что-то вернуть. Только звезды высоко свой продолжат рассказ. Все зависит от Бога и немного от нас. Thank you.
где плывут облака, где рождается свет и от света строка, где рождается музыка, любовь, она там, где всегда и сейчас. Все зависит от Бога и немного от нас. Все зависит от Бога и немного от нас. Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, и поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. На выпавший на белый, на выпавший на белый, на этот чистый невесомый снег ложится самый первый, ложится самый первый, и робкий, и несмелый на твой похожий след. Снег кружится, летает, и поземкою клубя заметает зима, заметает все, что было до тебя. Раскинутся просторы, раскинутся просторы до самой дальней утренней звезды. И верю я, что скоро, и верю я, что скоро по снегу доберутся ко мне твои следы. Снег кружится, летает, летает, и поземкою клубя заметает зима, заметает. Лерка, на пленку, думали, первый кадр, третий. На тебя. А снег лежит, как и тогда, белый-белый, как чистый лист бумаги. И я хочу, чтоб мы вновь брели по огромному городу вдвоем, и чтоб этот волшебный снег не стал бы снегом нашей разлуки. Минуты, чтобы побыть, как раньше, вдвоем.
теплее с годами сжимает свое сердце мое. И про меня говорил своей маме, я все отдам за нее. Поговорил с остывающим кофе, мол, что он еще не прошел. Его задержали опять на работе, все будет у нас хорошо. Это не шутки, мы встретились в маршрутке под номером один. Едем мы, молчим, он говорит: доброе утро. Я не слышу, будто он сжал мне руку сильно. А дальше, как бывает, лучше в фильмах. Лучше в фильмах. Лучше в фильмах. Встретились в маршрутке под номером один. Едем мы, молчим, он говорит: доброе утро. Я не слышу, будто он сжал мне руку сильно. А дальше, как бывает в лучших фильмах. Чтобы словно подснежник
улыбалась ты. Я тебя поздравляю, только не обещаю. Все пока зажигаю, ты меня прости. Я тебя поздравляю, с Новым годом желаю, чтобы словно подснежник улыбалась ты. Я тебя поздравляю, только не обещаю, я пока зажигаю, ты меня прости. С Новым годом, ребята! Что случилось, останется нам. Мчится корабль навстречу волнам. Дерево смотрит вслед кораблю, шепчет печальную песню свою. Если по правде, давай без обид, тот, кто убил, тот убит. Кто в дождь отдал плач, тот под плащом. Тот, кто простил, тот и прощен. Пусть разлетаются листья и пусть дерево шепчет на радость и грусть.
Мчится корабль навстречу волнам. Все, что случится, останется нам. Ляжем на весла. Кто не мечтал в этой жизни хоть раз все отправить к чертям, в одиночку пройти океан, посвящая сверкающим звездам, строчку за строчкой целый роман. Находя только в этом усладу, ничего не боясь, кораблем управляя, шутя, ничего не теряя уже, предпочтя дворцовому ладу. Эй, в шалаше, предпочтя дворцовому аду. Эй, в шалаше, эй, в шалаше. Эй, в шалаше. В травы густо сеет звезды, слышишь? Гроздями роняет небо, из прорех зерно стальное, горные лихие тропы покрывая пеленою. Дороги сплелись тугой клубок влюбленных змей, и от дыхания вулканов туман отнемеет крыло лукавый. Смирись, мы все равно тебя сильней, и у огней небесных стран сегодня будет тепло. Там у третьего причала сизый парус, парус белый делит небо от начала до рассвета рваной раны, слышишь? Море омывает шрамы, посыпая крупной солью струпья цвета бычьей крови, словно память древней боли. Дороги сплелись тугой клубок влюбленных змей, и от дыхания вулкана в туманах не имеет крыло. Лукавый, смирись, мы все равно тебя сильней, и у огней небесных стран сегодня будет тепло. Третьего порога за широкой ступенью верно шелковые камни бьется надвое дорога, слышишь? Правый путь ведет на пристань, путь окружный в горы к югу, но на свете нет дороги, чтобы нас вела друг к другу. Дороги сплелись тугой клубок влюбленных змей, и от дыхания вулкана в туманах не имеет крыло. Лукавый, смирись, мы все равно тебя сильней, и у огней небесных стран сегодня будет тепло. Тугой клубок влюбленных змей, и от дыхания вулкана в туманах не имеет крыло. Лукавый, смирись, мы все равно тебя сильней, и у огней небесных стран сегодня будет тепло. Thank you.
разлуки.